Всем добра. Стиральная машина Bosch прыгает и стучит при отжиме. Замена направляющих. Ремонт несложный, поменять можно разными способами. Можно взять ремкомплект и просто воткнуть направляющую с новыми подушками и не заморачиваться. Ремкомплекты работают, но лично мне не нравятся недолгоиграющие. Поэтому ставлю такие, подходят лучше и проще потом в замене. Подчеркиваю слово аккуратно выстрелить сверлом 13. Отверстие не повредить уши и не сделать отверстие больше или криво, иначе палец будет болтаться и стучать. При установке пальца нащупать язычок, чтобы он вышел и зафиксировал, иначе палец может выскочить. Всем удачного ремонта!